понятие на косе пьяный лес. Такой действительно есть. И когда мы поедем вдоль морского побережья, тоже есть сосны наклоненные. Но вот обратите внимание, лесу чуть более 60 лет. Это должны быть уже могучие полноценные сосны, а здесь они стройные, устремленные ввысь. Да, здесь очень скудные почвы, потому что тоже пески, очень мало молодой поросли, если вы обратите внимание, притенка достаточно сильно идет. И вот все-таки основные... Сейчас подойдет, подойдет. Молодец, одна единственная.